Сегодня в Украине, вы смотрите новости на БТБ. В студии Катерина Романюк. Здравствуйте. До трех лет лишения свободы с последующим запретом занимать определенные должности. Такое наказание предусмотрено за подкуп избирателя в законе об усилении ответственности за нарушение избирательных прав граждан. Его подписал президент Украины Петр Порошенко. В документе предусмотрено наказание и для избирателей, которые продают свои голоса. Им грозит штраф от 100 до 300 необлагаемых минимумов. А также срок до двух лет или исправительной работы на протяжении такого же периода. Кроме этого, до трех лет увеличили срок заключения за препятствование в осуществлении избирательного права граждан, а также за противодействие работе участников избирательного процесса, членов избиркомов или наблюдателей. Попытки повлиять на избирательный процесс должностными лицами разного уровня также являются тяжелым преступлением. За это предусмотрено наказание до 7 лет лишения свободы. Верховная Рада сегодня обсудит законы, касающиеся предстоящих выборов парламента. Они предусматривают усиление охраны бюллетеней, избирательной документации и участков, а также дают возможность проголосовать военнослужащим в зоне АТО. С нами на связи наш корреспондент Анна Каменева. Аня, здравствуй. Приступили ли депутаты к рассмотрению этих законопроектов? Здравствуйте, Катя. У депутата сегодня было две попытки начать заседание Верховной Рады. Ведь сначала не пришло, пришло на заседание лишь 223 депутата. Через полчаса перерыва подтянулось еще два. Но этого недостаточно для того, чтобы принимать сегодня решение. Поэтому спикер парламента пригрозил парламентариям. Давайте его послушаем. В случае отсутствия количества народных депутатов, необходимого для принятия законов, я закрою сессию. Перед этим я проведу регистрацию. Все депутаты, которые не будут зарегистрированы под лозунгом «За кого нельзя голосовать», будут напечатаны в «Голосе Украины». С просьбой опубликовать во всех областных и районных газетах. Точка. После такой угрозы в зал, в зал депутаты подтянулись, их зарегистрировалось уже 240. Приехал и премьер-министр и попросил парламентариев сегодня принять законы, касающиеся выборов и позволить военнослужащим, которые находятся в зоне АТО, проголосовать 26 октября. Эту норму в принципе депутаты поддерживают, но не все. Против выступает партия регионов и Батькивщина. Говорят, что таким образом можно будет сфальсифицировать выборы. Однако во фракции УДАР утверждают, этого не случится, поскольку еще недавно парламент. Парламент усилил уголовную ответственность за такие действия. Впрочем, другие инициативы изменить избирательное законодательство депутаты обсуждать готовы, но пока что не знают, будут ли принимать их и голосовать за, за эти инициативы. Также премьер сегодня попросил парламентариев принять закон о вынужденных переселенцев, чтобы предоставить им все необходимые льготы. Ведь если этот закон не принять сегодня, то следующее заседание, которое может, на котором можно будет его рассмотреть, этот законопроект уже будет где-то ближе к концу года, когда уже соберется Верховная Рада восьмого созыва. А с этим вопросом тянуть нельзя, ведь скоро уже зима и скоро холода, и людям надо предоставить жилье. Речь идет о том, что может быть пред доставлено временное жилье в санаториях, которые находятся в государственной собственности. Также в миграционной службе, в Минсоцполитике таких людей будет регистрировать переселенцев, выдавать им специальную справку на полгода, благодаря которой такие люди смогут получать помощь. Какую именно, давайте послушаем. Компенсации на жилье мы заложили. Кабмин должен утвердить механизм для одной семьи в размере половиной тысяч гривен. Семья должна получить для оплаты жилья. Плюс должна получить определенные льготы. Плюс урегулируются вопросы образовательного уровня. Потому что должны быть и университеты, и школы для детей, которые выехали. Они должны также быть интегрированы в общество, чтобы продолжить свое обучение. Депутаты уже успели рассмотреть медицинские законопроекты. Один из них предусматривает закупку лекарства для инфицированных вич-спидом, а также другой документ, речь в другом документе о закупке и доставке в больницы вакцин против туберкулеза. Ведь, как говорят в Сессионном зале, надо изменить механизм лицензирования. Ведь лицензия на прошлые закупки уже закончилась, и пока ее будут продолжать, то такие вакцины могут потерять срок срок Поэтому нужно изменить. Депутаты первый раз проголосовали 215 за, поэтому пока что обсуждают этот законопроект и пытаются переголосовать за него о результатах сегодняшних голосований и в том числе за эти законопроект уже расскажу в следующих выпусках. Студия. Да, спасибо, Аня. Наш корреспондент Анна Каменева была с нами на связи из Верховной Рады. Депутаты продолжают свою работу, но мы движемся дальше. Глава Луганского волгосадминистрации Геннадий Москаль предполагает перенести выборы в 104 округе с центром в Артемовском районе города. Проводить голосование там невозможно, так как нет гарантии безопасности для избирателей и кандидатов в депутаты. Москаль обратился в Центр. С просьбой провести голосование в этом одномандантном округе после завершения АТО. Украинский флаг еще над одним населенным пунктом Донбасса. Его водрузили в селе Крымское Новоайдаровского района. Как сообщает в Луганскому госадминистрации, в минувшую субботу подразделения вооруженных сил и милиции вошли в Крымское без единого выстрела. Это последнее село Новоайдаровского района из перечня населенных пунктов, которые по постановлению Верховной Рады были переподчинены из одного района в другой. Через несколько дней казначейство разблокируют финансирование. Но тем временем Луганский национальный университет восстановил Контроль над счетами. Сотрудники и студенты начали получать зарплату, стипендию, социальные пособия. Уже выданы средства за сентябрь и на очереди выплаты за июль-август. Получили деньги не все, а только те, кто продолжает работать в эвакуированном в Старобельск вузе. А на подконтрольных боевикам территориях не хватает продуктов, а те, которые можно купить, резко подорожали. Дефицит спровоцирован деятельностью так называемой ЛНР. Об этом сообщат в Луганской облгосадминистрации. Организовать централизованную доставку товара в область невозможно. К тому же бандиты грабят существующие торговые точки. В результате килограмм свинины в Луганске стоит 100 гривен, сахар и гречка по 14, килограмм картофеля продают по 10 гривен, а морковь и лук в пределах 6 гривен. Цит цитрусовый можно купить по 10 гривен за один апельсин или лимон. Села То вытеснили боевиков из села Смело Луганской области. Как сообщают в пресс-центре АТО, в течение суток боевики потеряли до 14 человек. Танк, самоходную артиллерийскую установку и миномет. Также в штабе сообщают о том, что террористы продолжают обстрел украинских позиций и населенных пунктов, находящихся под контролем украинских военнослужащих. За последние сутки боевики атаковали артиллерийским и ракетным огнем позиции села АТО более 60 раз. В той же час в то же время неконтролируемые террористические вооруженные формирования продолжают обстреливать наши позиции и населенные пункты, находящиеся под нашим контролем. Ночью боевики из минометов обстреляли наши позиции в районе населенных пунктов Авдеевка, Редкодуб, Ольховатка, Дебальцева, Никишина. Из реактивных систем залпового огня БМ-21 «Град» вели огонь по нашим позициям, расположенным в районе населенного пункта Тоненькая. Шесть мирных жителей получили осколочные ранения в результате военных действий в Донецке за минувшие сутки. Всю ночь во многих районах города раздавались одиночные артиллерийские залпы, сообщают в Горсовете. До полуночи военные действия велись в Петровском и Киевском районах. В результате попадания снарядов разрушены частный дом и трансформаторная подстанция в Петровском районе. В Киевском районе полностью уничтожен частный дом. Пострадали несколько жилых зданий и складских помещений. Сейчас в северной части города слышны звуки взрывов и вы вызов выстрелов из крупнокалиберных орудий. Но тем временем террористы и российские войска продолжают накапливать силы в районе Дебальцева Донецкой области. Об этом сообщает координатор группы информационного сопротивления Дмитрий Тымчук. По его данным, в полосе горловка Никишина состав бандформирования превысил 3000 человек. Сюда же переброшено около двух третей всей бронетехники и артиллерии, имеющихся в распоряжении ДНР. По данным информационного сопротивления, в Луганской области подходит к концу ротация в подразделениях российских войск. Завершаются восстановление боеспособности мест Банк террористов в районе станицы Луганска российские специалисты передают технику боевикам. 4360 российских военных погибли на территории Украины за время конфликта на Донбассе. Такие данные приводит российская правозащитница и основательница интернет-проекта «Груз-200» из Украины в Россию Елена Васильева. По ее словам, цифры, которыми она оперирует, получены от российских солдат, которые принимали участие в боях на Донбассе. Для россиян боевые действия в Украине подаются как учения под Ростовом. Правозащитница подсчитала примерные потери в различных войсках Федерации. Так больше всех свыше 800 50 погибших в 45-м отдельном полку спецназа ВДВ. По словам Васильева, Минобороны России уже признала потерю 900 военных. Но в России впервые за последние пять лет упали реальные зарплаты. Об этом свидетельствуют данные Росстата. Россияне стали зарабатывать меньше на 1% по сравнению с сентябрем 2013 года. Основная причина – инфляция. С начала года она превысила 10%. Основной вклад в нее вносит подражание продуктов. Кроме того, в России остановился рост номинальных зарплат, особенно в бюджетном секторе. Экономисты предупреждают, что девальвация рубля и самоизоляция России приведут к ползучему сокращению доходов. В свою очередь это негативно отразится на потребительском поведении, сбережениях и в конечном итоге на уровне жизни россиян. Спасибо, что вы с БТБ. Оставайтесь с нами далее. До встречи уже меньше, чем через час.